В детстве бабайка живет под кроватью, а в старости спит рядом. Слушай, мне это завтра надо вставать рано утром. Работу. Ты, может, книжку почитаешь, пока я усну? Потом уже и ты. Что не так-то? Ну, что ты опять будешь храпеть, я не усну опять. Ну, я. Коль, принцессы не храпят. Принцессы не храпят. Как она это делает? Коль, ты что, храпишь, что ли? Что, я? Ну, не я же. Принцесса. Медведь. Медведь заводит КамАЗ. Медведь съел камазиста. У вас коробка не переключается. Нажимайте сцепление. Я выжимаю. Она, видите, не включается коробка у вас. Не могу включить первую скорость. Мы ведем наш репортаж с трибуны Формулы-1. Я думал, куда у меня мопед делся? Она его сожрала. Киты! Капитан, дайте гарпун! Киты совсем рядом. Сколько снега выпало. Всегда мечтал жить в тайге. Что ж такое, не закрывается дверь? Дальневосточные яки. Их осталось 4. 2. Я угадаю эту мелодию с 2 нот. Дельтаплан? Да. Женщина, мне не надо столько риса. Столько риса не ели никогда. Поезд вас вам куда отправляется с дорогой? Принцессы не храпят. Сейчас мы снимем, как вы не храпите. Завтра вместе посмотрим. Сейчас.
Интересно. Коль, ты что? Чё, выспался? Ты что, храпела? Нет, принцессы не храпят.